Всем привет! В ремонте очередной X35 с мотором G4 Пробег по спидометру 76 тысяч. Ну, по факту посмотрим, что там с мотором. Послушаем, как работает на холодную. Так, X35. По цилиндрам все стандартно. Поршневая. Тоже стандартно. Кольца залегшие. Подвижность практически отсутствует. Вкладыши коренные. Замена. Шатунная замена. Хорошо так потертые. Есть риски. Есть риски. Так. Коленвал, полировка шеек. Коленвал, полировка шеек. Распреды также. Шейки полируем. Износ небольшой. Ну, это как износ? Это, грубо говоря, результат попадания сюда продуктов износа стенок цилиндра и юбки поршня. Дальше головка, направляющие целые. По выпуску нужно будет седло прирезать, потому что притиркой это ничего тут не решится. Прирезать седло и шлифануть фаски клапанов. По цепи, насколько я понял, абсолютно нет проблем. Натяжитель стоит старого образца. Ну, не старого, а вот обычный, грубо говоря, с гидрозапором. Так, гидрики. Олег, 8 штук, дай, не рабочие. Короче, гидрики 8 штук не рабочие, лучше заменить все. Так, что еще, что еще, что еще? Масляный насос в хорошем состоянии. Прям в отличном, я бы сказал. Все готово к металлообработке. Первая мойка у нас прошла. Все чисто. Все. Так, блок у нас росточка. Головка, плоскость, прирезка седел, выпуск, шлифовка фасок, выпуск, все клапаны, полировка шеек, полировка шеек. На выпуске прирезали. Фаску на клапанах отшлифовали. Маслофорсунки стоят.
Так, практически все собрано. Гидрокомпенсаторы новые. По цепи ГРМ новый натяжитель стоит. Все готово к установке. Мотор собран. Всем привет! G4 NA AX35. Ремонт окончен. Срок ремонта неделя. Пробег 76 тысяч. Ну, по пробегу не знаю, судя по состоянию мотора, тут есть вопросы. Но в принципе это могло быть из-за того, что масло сюда лили там какое попало, по сути. Что-то кикс там, зик и так далее. Поэтому тут сложно что-то сказать. Возможно, с этим связаны какие-то дополнительные проблемы. Все работает отлично. Крышка тут не отмывается. На ней там, судя по всему, какие-то коты жили. Это уже не важно. В общем, все работает отлично.